ждут все этот праздник, Рождество. И каждый год, как и сегодня тоже, вновь не смолкает песни про ту ночь, когда родился для людей Сын Божий. В глазенках удивленных малышей застыло ожидание чуда. Шум фейерверков и мерцание свечей, подарки лентой перевязанная туго и звон колоколов по всей земле. В домах молитвы, в радости служения, улыбки, поздравления, смех, везде царит всеобщее веселье. Не осуждаю я людей земли, что отмечают красочно сей праздник, но далеко не в этом Божий смысл той чудной ночи вифлеемских яслей. Нет, не подарки, дорогие конфеты, приводят мое сердце в умиление. Наполнилась душа небесным светом. В ту ночь свершилось мироискупление. Родился Иисус, и жизнь моя теперь имеет смысл и назначение. Положенное в яслях тех дитя дарует мне уверенность в спасении. О, дар бесценный для души! С тобой родились песни прославления. Хочу, чтоб в сердце жил всегда лишь ты, Иисус, рожденный ночью в Вифлееме. Родился Иисус, и гнет греха не давит на меня ужасным грузом. Я вижу над яслями тень креста, с которого стекает кровь Иисуса. Я знаю цену праздника сего, в нем Божия любовь и милосердие. Мои молитвы слышит вечный Бог через Христа, что в мир пришел младенцем. Прекрасен долгожданный праздник сей с подарками и пением в Божьем доме. Но смысл праздника у тех простых яслей, где маленький Иисус лежал в соломе. Слава Богу!